Дорогие друзья, я очень признателен вам за то, что вы пригласили меня в вашу литературную гостиную с предложением рассказать что-то о Фете. Фет для меня очень дорогой писатель. Я занимался, и у меня небольшая даже книжечка вышла. Я входил в состав редколлегии собрания сочинений, его, которые сейчас выходят, но потом я, правда, оттуда вышел. У меня свои мысли какие-то накопились. Они, может быть, не очень свежие, не очень новые, но, тем не менее, иногда хочется поделиться и своими мыслями. Да. Э, Фет, да, обычно про людей говорят, он опоздал родиться. Фет родился с опережением графика, лет на 70. Фет родился, как поэт, он должен быть какой-то переходный между Блоком и Пастернаком. Вот его место вот тут примерно так. Нет, понятно, что Блок знал Фета и во многом вырос на Фете, но я так условно говорю, просто Фет говорил на языке, который стал понятен русской литературе вот между примерно в это время между Блоком и Пастернаком. Вот тут Фет бы, если бы вот он писал в это время, стихи его появлялись в это время, стихи его не вызывали бы никакого удивления, никакого волнения. Они воспринимались бы на ура, как хорошие стихи, и печатались бы, и все такое. Но в 40-е, 50-е годы, в 60-е, потом 70-е, до 80-х годов, Фет воспринимается как не поймешь что. Нет, талант его вроде как признают. Современники считают, что талантливый поэт, талантливый. Это все, это однозначно, это все учитывают, это все пишут. А с этим талантом ничего понять невозможно. Вот не понимают, а в чего талантливый поэт-то. А талантливый поэт все время еще провоцирует их, все время сводит с ума. Он говорит, кто не в статье о Тютчеве, первая его критическая статья, он написал, кто не в состоянии броситься с 7-го этажа вниз головой, с непоколебимой верой в то, что он воспарит по воздуху, тот не лирик, тот не поэт. Очень многие должны бросаться с 7-го этажа вниз головой, с уверенностью, что они воспарят. Но дело в том, что во времена Фета не было зданий в 7 этажей. В России, во всяком случае, не было. Наверное, в Нью-Йорке уже начинали строить. В России нет. Петербургские вершины, цикл прозаический Гудкова рассказывает о бедных жителях, которые населяли верхние этажи петербургских домов. Это называлось «Петербургские вершины». Это жители 4-го этажа. И у Гоголя, как вы помните, в «Ревизоре» взбежишь себе на 4-й этаж, скажешь, нам, Аврушка Шинель, что ж я вру, я живу в бельэтаже. Не было в России у 7-х этажей. А вот 7-е небо было там, где Господь сидел. И, конечно, если ты забрался на 7-е небо, и если ты оттуда сиганул головой вниз с уверенностью, что ты не упадешь, не разобьешься, а полетишь, ты, конечно, поэт. Фет пишет об этом. Просто заменяет на этаж, обманывает всех. Он вообще провокатор великий, конечно. Вот, да. Фет говорит на языке, говорю я, который непонятен его современникам. Ну, понимаете как? Все слова рождаются как метафоры,
и метонимии. Потом эти метафорические и метонимические значения становятся прямыми и непосредственными. Слово «супруги» изначально обозначало двух валов, которые идут в одной упряжке. Сон-понг. Это метафора. То есть сначала это были валы, соупряжники, а потом оказалось, что это супруги, которые вот вместе тянут одну и ту же лямку на протяжении всей жизни. Слово «дом» – это метонимия. Это место, где установлен дым, очаг. Неважно, изба, дворец, важно, что там есть очаг. Окно, крыльцо, все это ведь метафора и метонимия. Фет говорит метафорами и метонимиями для своих современников. Фет говорит на прямом языке, прямо называя все предметы, на своем собственном языке, для самого себя. И вот эта вот нестыковка двух языков и есть та сложность, которая делала его непонятным для современников. Вот его стихотворения, которые, хрестоматийные, знаем мы его с детства. Наше поколение, во всяком случае, знало его с детства. Облаком волнистым пыль встает вдали, пешие или конные не видать в пыли. Вижу, кто-то скачет на лихом коне. Друг мой, друг далекий, вспомни обо мне. О чем? О том, что, сидя в своем доме сельском, около окна, чувствуя одиночество, переживая вот какую-то скуку тоскливую, вдруг я увидел, что где-то там кто-то скачет по дороге, типа даже в мою сторону. Естественно, я захотел, чтобы он прискакал ко мне. Естественно, я подумал о том друге, которого я так ждал бы, которого я хотел бы видеть. Все. Вот такая связь ассоциаций. Простая. Для нас с вами абсолютно простая. Для 40-х годов, когда написано и напечатано впервые это стихотворение, абракадабра, каляка с малякой. Как связано это все вместе друг с другом, это было непонятно. И надо было сказать, что вот когда я увидел, я подумал так-то, пропущены слова, и эта ассоциативная связь остается где-то там, в подкорке. Мы привыкли теперь, мы теперь не такие загадочные вещи разгадываем легко и просто. Для них это было непонятно. Называлось это стихотворение «Даль». То есть стихотворение называется «Что вдали я вижу друга». Это называется не про друга, а про даль. Фет нас обманывает, Фет говорит нам не о том, о чем пишет, а о той причине, которая заставила его думать о том, о чем он пишет. И Фет, этот непонятный язык Фета для его современников очень хорошо, очень ярко можно продемонстрировать на еще, положим, одном примере, последнем, я сейчас его приведу, и хватит говорить об этом. Знаменитое стихотворение «Шепот, робкое дыхание», которое мы знаем. Стихотворение существует в двух редакциях. Первая редакция вышла собственно, в фетовском издании, но Фета ругали за это стихотворение, как, впрочем, за многие другие, и Тургенев
переделал в 1956 году, в 856 году это и многие другие стихи, выпустил сборник под своей редакцией. Как он потом хвастался, что он Фету вычистил штаны. У Фета было шепот сердца, уст дыхание, трели соловья, серебро и колыхание сонного ручья. Что такое шепот сердца, нам сейчас объяснять не надо. Мы и не претендуем на то, чтобы разбирать буквально эту метафору шепот сердца. Современникам шепот сердца был абсолютно непонятен. Поэтому Тургенев первую строчку переделывает так. Шепот, робкое дыхание, ну и потом идет по Фету трель соловья, серебро и колыхание сонного ручья. Шепот, робкое дыхание. Метафора ушла. Появилась зримая, реальная картина. Двое сидят в беседке ночью и о чем-то шепчут друг другу. Ну, понятно, он ей шепчет слова любви и говорит: отдайся, отдайся. Она робко дышит и боится, боится. Это жуткое совершенно. Встает перед глазами. У Фета была метафора. Метафора разрушилась, и картина стала реальной, зримой. Ну, типа как Лиза Калитина встретилась с Лаврецким в саду в Дворянском гнезде. Вот что, собственно говоря, получилось при этой переделке. Стихотворение это заканчивалось у Фета в его собственной редакции такими словами. Ну да, давайте я прочитаю, напомню снова целиком. Шепот сердца, уст дыхания, трели соловья, серебро и колыхание сонного ручья, свет ночной, ночные тени, тени без конца, ряд волшебных изменений милого лица и бледный блеск, и пурпур розы. Речь не говоря. И лобзание, и слезы, и заря, заря. Что такое бледный блеск и пурпур розы? Ну, это какие-то цветовые, конечно, символы. Другое дело, абсолютно Фета не интересует, чтобы мы конкретно увидели что-то. Ну, что-то бледно-блестящее и краснеющее. Вот это мы больше ничего не должны. Но он создает звуковые метафоры. Бледный блеск и пурпур розы. Одно бле-бле, а другое пыр-пыр-пыр и ры-ры. Вот эти две метафоры сталкиваются в одной строчке. И это красиво. Эти метафоры, тем более звуковые, ни Тургеневу, ни Дружинину, ну никак, ни по зубам и никак по интересу. И тогда Тургенев переделывает. В дымных точках пурпур розы. То есть он что-то оставляет, конечно, но сглаживает. И появляются дымные тучки. Точка, конечно, неплохо, но такая вот она какая-то, она уже не бледный блеск. Она более конкретная. Ну да, вот солнце закатывается, и за дымными точками там вот видно еще отблески этого самого солнца. У него все понятно. Это не то, что было у Фета.
И у Фета была же ведь абракадабра полнейшая. В дымных точках пурпур роз, бледный блеск, извините, и пурпур розы, запятая, речь не говоря, и молчание, и слезы, и заря-заря. Деепричастный оборот речь не говоря не относится ни к одному сказуемому. Так, не поймешь, чего? Откуда такой деепричастный оборот? Кто речь не говоря, что речь не говоря, как речь не говоря. Понятно, что ни розы, ни блеск речи не говорят, и к ним это относиться не может. Но Фету и не важно, что к чему относится. Фет опять. Никто эти речи не говорит. Никто это не произносит. Для него это абракадабра, уже совершенно абракадабра, какая-нибудь хлебниковская, заменяет чувство. Она означает чувство. Не надо говорить слов, когда так переполнена душа. В дымных точках пурпур розы, отблеск янтаря. Все в тучках поместилось. Речь не говоря ушло. Фет, когда прочитал, наверное, в 1956 году эту переделку тургеневскую, наверное, сердце кровью облилось. Знаете, как печально было читать такое? Другое дело, что ему все говорили, что то, что он сделал с его стихами, то, что Тургенев сделал с его стихами, это что-то хорошее, его все убеждали. Ему пришлось смириться. Он потом, конечно, так, наверное, до конца жизни не смирился, потому что никогда не переделывал. И вот эта вот трудность его положения среди современников как поэта и заставляла ему многое сносить и о многом молчать. Ну, об этом можно было бы еще и дальше говорить. Наверное, все-таки, однако, хватит. Всего доброго. Спасибо большое, что вы меня послушали. Мне было приятно. До свидания.